Вот смотри, Миш, вот смотри, вот сейчас где рука, да, это шрус, который к редуктору. То есть получается, я вот двумя руками берусь за поворотный кулак и вот вдавливаю, как бы, ну, давлю, короче, на машину. Это вот сейчас от машины я давлю. Ну, стук, как бы это... А вот на машину есть такой стук, как бы. Вот где я рукой держу сейчас за пыльник, да, вот я. Тут какой-то люфт есть. Ну, то есть, я туда давлю,